Ну вот прошло 3 часа. С левой стороны это прибор с цинковой пластиной, с правой это с медной пластиной. И слева уже очень-очень хорошо видно там, как будто медузы такие плавают, вот эти аминокислоты, как я понимаю. Я доволен результатом, просто кроме визуального эффекта не передать словами. Внутренняя такая вибрация в груди распространяется по всему телу и выражается в повышенном объеме энергии. Хочется все делать, не хочется спать. Сейчас 11 ночи, я не знаю, как я засну. Ну, в общем, с правой стороны я не наблюдаю вообще ничего там. Слева вот генерит. Я думаю, тут дело времени, и, может быть, я чего-то не знаю, просто они в разной скорости работают. Итак, вот прошло уже 12 часов. На дне банки появился такой, типа сугроба даже, из аминокислоты. И сама вода полностью поменяла цвет, такой стало как зависшее облако. Вот частицы плавают внутри. Мутный такой вот цвет, и на границе с водой вот на пластине цинковой такая белая полосочка. Итак, прошло 16,5 часов. В правой чаше у нас, где медь, там просто вода мутная. А слева уже в 2 раза больше тут образовалось. Вот, где-то, наверное, около 1,5 сантиметра толщиной. На дне уже вот этот осадок. И это очень-очень хорошо. В общем, будем дальше ждать. Очень быстро собирается. Супер. Генератор с медной пластиной вот показываю, что тут у нас практически ничего и нету. Так, дорогие друзья, хочу представить вашему вниманию генератор плазменной воды. Прошло 24 часа. И здесь уже образовался осадок вот этой вот аминокислоты, состоящий из элемента цинка и меди. Здесь чаша, в которой только медь, здесь купруму-2, здесь цинку-2. И эта чаша, жидкость, восстанавливает нервную систему, омолаживает организм, ускоряет рост растений и усиливает магнитное поле вокруг, ну, вообще в пространстве. Любой биологический объект, попадая в это магнитное поле, чувствует большой заряд энергии, намного продуктивнее, меньше хочется спать, есть и очень позитивно себя чувствует. Вот. Вибрации очень сильные, высокие, и чувствуется это реально. Вот я просто сижу, и потихоньку чувствуется, что начиная с солнечного сплетения центральной нервной системы, такое приятное такое чувство по всему телу разливается. Если вы видите, что у кого-то есть температура, дайте ему. Это все, что нужно, это спасет ему жизнь. Вот на сайте Кеши написано про плазменную технологию на сайте. Если вы зайдете на keshefoundation.org, там написано, я переведу просто на русский, место, где наука встречается с душой. Духом. Здесь путаница возникает, наверное, из-за слова аминокислота. Я тогда уточню. То, что мы получаем в реакторе, это газ аминокислоты. Обобщенная энергия элементов, из которых состоят аминокислоты. Аминокислоты, их порядка 20 разных. И они, соединяясь в цепочки,
образуют длинные цепочки, такие как вот нитка, из которой этот свитер связан мой. А потом эти цепочки, соединяясь, образуют тот самый свитер, то есть трехмерную структуру, которая программирует уже дальше функцию белка. Поэтому аминокислоты, они разные, физические аминокислоты в организме разные. Но в реакторе мы получаем ГАНС, обобщенная энергия, да, в виде осадка, в виде вот этой пленочки, в виде вещества синтезированного, которое выделяет энергию для всех сразу аминокислот человеческого тела и весь спектр, который только существует в живом в организме. И мы можем это наблюдать в каждом реакторе. И там, и там, и там, и там образуется одна и та же аминокислота с СО2, CH3, цинкумоксид. Любой реактор поставите, там будет аминокислота. Именно в составе CONH. Углерода, водорода, кислорода, азотного. С общей массой 43. Но с исключениями того ганса, который там вот в воде буквально рядом есть. Поэтому у него цвет разный. Но это одна и та же аминокислота. Просто настроенная на свой реактор. Как бы с ним синхронизированная. Потому что вопрос был такой, что это такое, как его собирать, и зачем он нужен вообще. Этот плазменный продукт, вообще эта пленка, зачем ее собирать. Собирать ее очень кому-то проще, кому-то сложнее. Ну, сделайте вы что-нибудь такое вот плоское, и вот оно вот так вот по поверхности пройдется, и все это соберет. И аккуратненько в какой-нибудь стаканчик или капсулку соберите. Почему? Потому что оно вам понадобится. Аминокислоты — это плазменный белок непосредственно. То, из чего состоит наше тело. СО2 — это не белок. Цинкоксид, все эти гансы — это не белок. А вот аминокислота — это белок. И вам она нужна для того, чтобы все эти плазмы, как гансы, которые мы делаем в реакторах, привязывать к телу, если вы собираетесь лечиться. Рекомендую все аминокислоты с каждого реактора выделить для нее отдельную тарочку. Все эти аминокислотики собирать. Немножко там соленой воды будет, да и пусть будет, можно подливать. Если даже она высохнет, ничего страшного, вместе с этой солью она высохнет. Ну и ничего, добавите потом. И добавлять ее в то, что вы используете. В те плазменные рецепты, которые вы используете. В патчики, либо туда, где пьете. Много не надо, достаточно там на кончике ножа буквально там. Чуть-чуть.